За что? Слушай сюда, оборванка. Тут новеньких никто не любит. Поэтому, если надумаешь отучиться, мы будем постоянно издеваться над тобой. Почему? Потому что я так сказал. Слышь, учебники подними ее. Не. Сам уберешь. Держи. Спасибо. А за этих балбесов не переживай. Я знаю, что с ними сделать. Что? Ну, Давай быстренько пощеголял отсюда, настучил зоны. Ну ладно. Она что, нас закрыла? Походу. Пожарная тревога. Экстренно эвакуируемся. Повторяю, пожарная тревога. Экстренно эвакуируемся. Чё, реально закрыла? Экстренно эвакуируемся. Да Повторяю, походу. пожарная тревога. Помогите! Экстренно эвакуируемся.